Иван, а что это за сертификаты? За что получены были? Вот эти сертификаты получены за Weiterbildung, да, ну, дальше доучивался. Повышение квалификации. Повышение квалификации, интернациональный инженер-сварщик. Инженер-сварщик, то есть сварка Да, хорошо. мы имеем право все сварочные работы производить. Это сварочная работа имеется в виду вручную варится, которая или Всякие, и роботами, автоматизированные роботы? автоматизированные, и вручную, электродами, и проволокой, и ВИК, и МАК, и МИГ, и так далее, все.